Весь мир согласен, Джим – самый красивый посол бренда на Земле. Париж уже видел красоту, элегантность, экстравагантность и очарование. Но когда Джимин из BTS появился на показе Dior весна-лето 2026, даже самые искушенные модные критики замерли. Камеры не просто сверкали, они застыли. Как будто самому городу нужна была секунда, чтобы передохнуть. И вот, спустя несколько недель после его захватывающего дух появления, мировые модные СМИ от Vogue до Vanity Fair, Harper Bazaar и GQ достигли беспрецедентного консенсуса. Джим – самый красивый посол бренда на Земле. Это не гиперболично. Это редкое, почти мифическое признание, которое случается раз в поколение, когда одна единственная фигура переосмысляет не только восприятие красоты, но и ее значение. Американские критики, известные своими острыми и часто беспощадными комментариями, единодушно восхваляют Джимна, ставя его выше мужчин-амбассадоров Gucci, Prada, Louis Vuitton и Chanel. Их язык был поразительным, выходящим за рамки кинематографического, неземным совершенством, лицом, которое могло бы продать небо. В статье для раздела «Стиль» газеты New York Times модный критик Морган Калавай написал: «Джим красив не потому, что пытается быть таким, он красив потому, что существует в состоянии благодати. На том показе Dior он не носил моду, он был модой». Это одно предложение стало вирусным в социальных сетях. Это вызвало более 3 миллионов репостов за 48 часов. Поклонники заполонили ленту новостей видеороликами, где Джимин выходит из машины в кремовом наряде. Его золотистые волосы мерцают на фоне парижского заката. Казалось, время для него остановилось, написал один фанат. Другой прокомментировал: даже ветер дул Джимна по-другому. И тут критики замолкли. Американская модная телеведущая Клаудия Редман шокировала свою аудиторию во время прямой трансляции специального выпуска E-News Fashion Week, когда она просто смотрела на фотографию Джима целых 10 секунд, прежде чем прошептать: «Вот оно, это будущее моды, это переосмысленная красота». И дело было не только в Редмонде. GQ US заявил: в то время как голливудские звезды гонятся за трендами, Джимин их создает. Его красота не кричит, она гудит, она дышит. Она остается. Он самый влиятельный посол Dior, потому что он делает роскошь осязаемой. Даже Vanity Fair, обычно сдержанный в своих похвалах, опубликовал редакционную статью под названием «Человек, который заставил Париж покраснеть». В статье описывалось, как фотографы у артиллерийских установок «Жардан» отказались от своей обычной рутины выкрикивания имен знаменитостей. Когда появился Джимин, воцарилась тишина, коллективная пауза. «Мы не пытались сделать снимок», признался этот инвестаренный фотограф. Мы просто смотрели, как он идет. Это было похоже на наблюдение за искусством в движении. Цифры не врут. Феномен Джимина усиливается за поэзией заголовков, кроющихся в ошеломляющих данных. В течение недели после появления Джимина в Dior показатели вовлеченности в моде резко возросли. Официальный пост Dior с его участием стал самым популярным постом года, превзойдя кампании с участием таких мировых икон, как Риhanna, Роуз и Роберт Паттинсон. Видео Джимина у входа на шоу уже превысило 120 миллионов просмотров в TikTok и Instagram, что является рекордом для любого мужского амбассадора бренда в 2025 году. Согласно аналитике Launchmetrics, присутствие Джимина при показе Dior SS26 принесло 30,2 миллионов США в качестве медиавлияния MIV во время показа Dior SS26, почти вдвое больше, чем у компании главного посланника бренда Louis Vuitton за тот же квартал. Маркетинговый стратег из Harper Bazaar USA резюмировал это просто: есть причина, по которой каждый генеральный директор люксовых брендов в Париже следит за Джимином. Он не продвигает товары, он превращает их в эмоции, он не просто демонстрирует, он завораживает. Реакция Голливуда, молчание, благоговение и подражание. Даже Голливуд не мог отвести взгляд. Актеры класса А и мировые послы оказались затменными не скандалами или спектаклями, а спокойствием. Тихая, достойная уверенность Джимина стала темой для обсуждения среди стилистов и дизайнеров. Ходили даже слухи, что несколько голливудских публицистов начали ссылаться на парижское появление Джимина на своих внутренних стратегических совещаниях, отмечая его минимальную активность и максимальный магнетизм как новую модель поведения посла. Но в конце шоу Джимми Фэллон, давно восхвалявший ауру Джимина, с язвой отметил: раньше мы говорили о красных дорожках, теперь мы говорим об эффекте Джимина. Никто больше не заставляет людей так шептать вечером. Красота переосмыслена.
осмыслилось. Не только увиденное, но и прочувствованное. Модные психологи, узкоспециализированная, но растущая область, обратили внимание на то, что они называют эмоциональной эстетикой Джимина. Доктор Эми Росс из Лондонского института моды и культуры рассказала изданию Guardian: его красота не зависит от симметрии или стиля. Это эмоциональный интеллект, выраженный визуально. Вы можете видеть теплоту, дисциплину и сернительность, существующие в одном выражении. Вот почему зрители не могут отвести взгляд. Они не восхищаются, они чувствуют связь. Ее слова перекликаются с тем, что говорили многие в Париже после показа. Джимин каким-то образом ощущается одновременно и неприкасаемым, и человеком. Камера может запечатлеть его образ, но сердце запечатляет его присутствие. Стратегический триумф Dior. В штаб-квартире Dior руководители по сообщениям в восторге. Про-барри генеральный директор Dior в частной беседе назвал Джимина нашим живым шедевром. С тех пор, как Джим стал назначен послом бренда, бренд добился беспрецедентного узнавания среди молодой аудитории. Аналитики подсчитали, что вовлеченность молодежи в Dior выросла более чем на 70% в первые 6 месяцев глобальных кампаний Джимина. Один из руководителей по маркетингу заявил WWD Париж: когда Джимина носит Dior, он не просто поддерживает роскошь, он ее опровергает. Он тот редкий амбассадор, который возвышает дом, а не наоборот. Даже креативный директор Dior Джонатан Андерсон, недавно сменивший Марию Грацию Чи, признался друзьям, что присутствие Джимина изменило эмоциональный тон бренда. Джимин не просто представляет Dior, он чувствует себя Dior. Нежный, сильный, вечный, за пределами красоты к наследию, в то время как международные заголовки продолжают восхвалять его как самого красивого посла бренда из живущих на этой земле. Существует невысказанное признание, что этот момент выходит за рамки эстетики. Речь идет о репрезентации, артистизме и тихой революции. В индустрии, долгое время определяемые западными идеалами, восход Джимина символизирует более глубокий сдвиг. Поэтическая элегантность Оста теперь находится в сердце мировой моды. Его красота, когда-то описанная в Vogue Korea как мелодия, ставшая видимой, стала глобальным языком, понятным в Париже, Нью-Йорке, Токио и пределами его. Так что уже когда критики Джимина называют самым красивым послом бренда на земле, они не говорят просто о лице. Они признают силу, живое напоминание о том, что красота — это не только то, что мы видим, но и то, что мы чувствуем. И как написал один редактор Vanity Fair в строке, которую уже цитируют на форумах поклонников, он не просто принадлежит Dior, он принадлежит истории. Международные модные обозреватели из Vogue US и Vanity Fair зашли так далеко, чтобы назвать Джимина эпитомией человеческой элегантности, восхваляя то, как его аура выходит за рамки просто стиля и превращает моду в эмоции. Фотографии и видео Джимина, входящего на площадку Dior в Jardin Autilleries, были названы моментом в истории мировой моды, а заголовки называли этот день днем, когда Париж склонился перед Джимином. Данные социальных сетей подкрепляют этот ажиотаж. В течение 24 часов после показа Dior SS26 клипы Джимина с выхода на площадку собрали более 180 миллионов просмотров в TikTok и X. Ранее Twitter, в то время как хэштеги такие как Jimin Dior и Golden Move Jimin стали главными трендами более чем в 40 странах. Поклонники и модные критики заполонили ленты словами как живая скульптура, шедевр Dior, человек, который превратил Париж в поэзию. Дома моды класса люкс обратили на это внимание. Источники, близкие к индустрии, сообщают, что по крайней мере 3 крупных модных бренда, включая один итальянский и один американский, тайно обратились к команде Джимина, чтобы обсудить возможное сотрудничество в 2026 году, хотя пока ни одно из них не подтверждено. Внутри самого Dior, по сообщениям, атмосфера изменилась после появления Джимина в Париже. Сотрудники описывают настроение как электризованное, и креативные команды называют его присутствие символом того, что представляет собой современный Dior – эмоциональная элегантность нового поколения. Ходят слухи, что Джонатан Андерсон, креативный директор Dior, лично одобрил лимитированную серию, вдохновленную образом Джимина, которая будет представлена этой зимой под названием «Золотая нить». В более широком культурном ландшафте ученые и артисты-веды в Сеуле и Париже начинают рассматривать влияние Джимина как новую главу в дипломатической мягкой силы. Его присутствие соединяет корейскую идентичность и западную роскошь с редко встречающимися ранее естественной грацией. Как заметил один культурный аналитик из Le Monde, когда Джимин им входит в комнату, он несет не просто моду, он несет будущее культурного слияния. И, может быть, именно это делает его взлет таким необыкновенным. Помимо ткани и славы, помимо гламура и аплодисментов, Джимин олицетворяет что-то большее. Тихую революцию красоты, артистизма и эмоций, которую ни один язык не может в полной мере передать.
Мир не просто наблюдает за Джимином, он вращается вокруг него. Я завершаю неделю после его захватывающего дух появления в Dior. Присутствие Джимина выходит за рамки знаменитости, превращая его в культурный символ, который мировая индустрия моды и интертеймента больше не может игнорировать. Крупные американские издания, такие как журналы Harper Bazaar USA, Leo и Jujigyu, опубликовали подробный анализ того, что они теперь называют феноменом Джимина, подробно описывая то, как его мастерство и аура навсегда изменили визуальный язык современной роскоши. В этих изданиях подчеркивается, какое значение имеют искусство и человечность Джимина. Каждое его движение, взгляд и молчание